Среди них синий кит выделяется своими звуками, которые могут достигать уровня 188 дБ. Эти звуки способны распространяться на расстоянии до 800 км в океане, что делает их слышимыми на огромных дистанциях. Издаваемые китами звуки могут быть сравнимы по громкости с шумом реактивного самолета, что подчеркивает их мощность и уникальность. Киты используют звуки для общения, навигации и поиска пищи в глубинах океана. У кошек 32 мышцы в каждом ухе, что позволяет им поворачивать уши почти на 180 градусов.